Этот фильм будет о мастере Шлыкове Сергее. Это гениальный мастер. Всю жизнь он потратил на то, чтобы заниматься этим делом. Это его работы. Они оригинальные, неординарные. И в чем его гениальность? В том, что он может создавать. То есть не повторять, а как композитор может писать музыку. То есть он может рисовать с головы, и у него есть эта информация. И многие художники и скульптора, которые прекрасно работают по моделям и работают по эскизам. А этот художник может делать эскизы. И, то есть у него способность рисовать, лепить, создавать объемные скульптуры. И вот с этим художником мы знакомы там 30 лет, еще с времен Советского Союза. Это единственный мой художник или скульптор, с которым я знаком, и он имеет академическое образование. То есть он учился в институте. Ему промывали мозги известные профессора, и вот он стал вот такой художник. То есть у него есть стиль, и есть понятие, и есть образование. А это всем интересно, а как же этот художник живет дома? Это вот поселок, город Новая Каховка. Ну, здесь есть как бы дома большие и есть рабочий поселок, ну, как бы частные дома, называются они финские дома. И вот смотрите, эта церковь у нас находится, это Херсонская область, и это вот забор Шлыкова. И вы посмотрите подход этого скульптора к этим, к понятию декоративная штукатурка. То есть все мы там живем, ну, как бы по определенным понятиям, где-то увидели, где-то что-то перехватили. А вот у Шлыкова вот так вот выглядит Сергей Шлыков. Он мой ровесник, ему где-то сейчас 62 года, он 59-го года. Ну, здесь как бы ветер, не получается услышать, что он сказал, я его переозвучиваю. Ну вот видно, смотрите, какой камень, это забор скульптора Шлыкова. То есть как бы художник с сапогами или как с забором. То есть есть многие художники, которые не имеют ни дома, ни забора. Ну, бывает, они талантливые, но вот Шлыков умудряется и находить время для оформления своей усадьбы. Посмотрите, нестандартные колонны. Это колонны, они как бы стилизованные и, как бы правильно сказать, ну, времен СССР вот такая вот как бы подход к монументальному творчеству. То есть нестандартный, не средневековый подход, как обычно мы делаем, там колонны, деревья, бревна. Ну, вот такой вот свой забор, он сделанный, ну, обыкновенный арбетон или как там цемент, марка 500, марка 400, то есть, и вот видно современное оформление вот декоративной штукатурки. Вверх колонны, смотрите, как он его сделал. Ну, чем-то подавил ее и сделал такие тяги под старые доски и своя покраска. То есть Шлыков четко понимает и знает, что он хочет делать. Ну, есть много фильмов этого мастера, я буду их показывать. Ну, я же их показывал уже, будем говорить, в YouTube канале. И сейчас решил я их перезалить заново. То есть показать уже и переозвучить их на новый лад. Ну вот смотрите, камни вот такие вот, каждый камень по-своему сделан, и этот вот вход в дом этого мастера. И вот именно интересный подход, вот такой современные колонны. Они сделаны под какую-то декоративную штукатурку, они там не являются имитацией камня, а в этом вот и смысл, что он может создавать что-то свое. Ну, посмотрим, что у него во дворе. Вот гляньте, это оформление колонны гаража. То есть вот такой современный, это не является декоративная там кладка, а это декоративная штукатурка, ну не знаю, как правильно назвать его, ну внизу цоколь понятный, крупный, и меленький камень и с какими-то такими большими толстыми камнями, которые вот как бы рвут эту поверхность, и декоративная штукатурка фасада. Ну и вот углы сделаны, то есть, ну давайте там, не знаю, вот будем фасады там, ну давайте 90-х, там 70-х годов, когда вот ну, уже было такое современное оформление, окно,
то здесь не пытается сделаться под старину, под средневековье, а вот именно современный взгляд на, будем говорить, на декор здания. Камни, видите, какие объемные сделаны, и углы, и видите, угол загруженный, а середина стенки фасада легкая. И вот то такой вот финский дом, они называются на финский, 50-й номер, и оформленный под вот декоративную штукатурку и декоративный камень. Ну, такой вот оригинальный подход, это рука Шлыкова. Ну, у него очень много работы, и есть оформление внутри, там и печек, и живописи, и барельефов, то есть есть что посмотреть, но в данном случае, как говорится, надо художника знать изнутри, как бы как он живет на самом деле. Если у него есть, видите, это так штукатурка там по пенопласту у нас делается, она как называется у нас короедом, у нас это принято, и она делается ну, с готовых шпаклевок, и здесь никто не мудрит, основная площадь была заделана такой декоративной штукатуркой, а углы оформлены таким вот современным, или не знаю, как правильно назвать, это, ну, видать, у дипломированных художников или у кого есть академическое образование, не знает всего это названия. Ну, я шабашник, я всю жизнь на стройке работаю, и вот как бы у меня свой подход. Ну, я умею учиться, и многие работы, или как многие эскизы я делал, делал работы по эскизам Шлыкова. А это, вот смотрите, супер подход. Посмотрите, какой барельеф сделано на стенке, и посмотрите, вот это и есть Шлыков. То есть, ну, у него очень большой потенциал и колоссальный опыт. И самое интересное, после института он работал в художественной мастерской. То есть он оформлял школы, и то есть, ну, зрелый мастер, который может делать все, что захочет. И в объеме, и в барельефах, и в живописи. И вот смотрите, а здесь уже какая оригинальная декоративная штукатурка, которая с короеда перешла вот в какую-то непонятную там, ну не знаю, название. И вот именно панно и покраска, она чисто вот супер покраска, фасадная, здесь ничего лишнего. И видите, шикарный барельеф, и он сделанный художником, который ну, четко может поймать, что такое перспектива и как это все нарисовать. Ну вот видите, здесь котики, это Херсонская область, юг Украины. Ну, я не знаю, уже этот дом, вот это все декоративная штукатурка стоит 3-4, там, нам 5 лет, и она уже стоит. То есть, ну, художник живет в этом доме, и как только появляется возможность, он тратит ну, деньги там или время свое на оформление своей усадьбы. Ну вот видите, как здесь хитро сделано. Вот такой вот вход в дом и вход, ну, летняя кухня или времянка, как у нас называется, гараж. И все это завязано таким интересным ну, перекрытием. А это вот, глядите, вот такой вот забор внутри усадьбы. Ну, здесь и какие-то ниши сделаны, ну, какие-то у них есть задачи, не знаю, что там ставится. У них, ну, вот такие вот декоративный камень, ну, здесь как бы больше к средневековью или там к дикому камню. И рядом вон варианты и мозаики, и вот декоративной штукатурки. То есть ну, несколько времен здесь перемешано, несколько мод. То есть вот декоративная штукатурка, декоративный камень, то, что мы сейчас делаем, вот только в стиле Шлыкова. И вот современное оформление фасада дома с элементами ну, там, барельефов. Вон, видите, такая легкая колонна, низа тяжелые, и вот, видите, вход в гараж и такая летняя кухонка. Все по уму. Ну, земли здесь не так много, 4,5 сотки, но здесь как бы два участка, два дома соединены. И, видать, пристройка второго этажа. Ну, здесь давайте 4 и там, ну, давайте 8 там, соток, видите, земли. Рядом там, ну, как бы кусок огорода достаточно большой, ну, погреба, подвал. Ну, вот такой, это центр города, и очень удобно иметь, ну, как бы частную, такой дом и жить в центре города. То есть это и машина, и деревья, ну, это назывались такие финские дома. Только это финские они были деревянные, но здесь
как-то вот он оформил, говорит, ну, под декоративную штукатурку. И фронтон там, видать, сюда не хватило сил, просто вагонкой забили, утеплили. Ну, вот такой вот дом. Газ есть, все, как бы так рай на земле. Вот так можно. А это вот старина. Этому там, наверное, сараю с 54 года. Вот кирпич ракушняк, рядом сарай под дерево, там, ну, просто склад. Ну, как оно осталось, просто, видать, у художника еще сил не доходит до того, чтобы привести все это в порядок. Ну, такой хотел я вам показать фильм о Шлыкове Сергее. Ну, вот не удержался я, мне попали фотографии новых работ Шлыкова Сергея, то в Тюмени оформляется какой-то типа зоны отдыха. Ну, проблема в том, что Серега ленится снимать, и очень мало информации о его работах. И вот кусками, где я, получается, нахожу их и пытаюсь вот показать об этом мастере. То есть эти работы в Тюмени, но видите, как бы где-то я их в интернете нашел, узнал и вот показываю. Смотрите, какие оригинальные столбы. Ну, об этом я чуть позже покажу новый фильм. Вот так вот выглядит работа Шлыкова.